что у многих сейчас день сурка. Все одно и то же, и нет никакого просвета. У нас с Катей каждый день какой-то квест. Что-то да происходит. Пусть не глобальные перемены, но каждый день мы совершаем действия, изменяющие нашу жизнь, а иногда и жизнь других людей. Как-то нам написала пара, что они встречались 8 лет, а благодаря блогу в ТикТоке, который смотрят вместе год, решили пожениться. Другой написал, что ему лень было идти на работу, его все достало. А посмотрев наши видео, решил, что лучше пахать с утра до вечера, чем жить как мы. Одна дама пишет под каждым постом свои комментарии о том, как она роскошно живет, сколько тратит, а какие мы нищие. Но мы-то встречались в реале. И для нее это ниша, где она может быть тем, кем себя воображает. Снимая наши чудаковатые видео, познакомились с одной семьей. И пусть мы не супер близкие друзья, но в этих людях я уверен, что могу... в этих людях я уверен, что помогут в беде, если упаси Всевышний случится, не трогательным комментом, а делом. Один парень смотрел наши видео, но очень любил пиво от безделия. Теперь мы дружим, и он начал снимать блог и любить это дело больше, чем пиво. А так у нас день сурка. Встать, умыться, покушать. Каждый день одно и то же. Особенно меня бесит стричь ногти. А сильнее вы бесит стричь их на ногах. И все сразу. Ну всю жизнь эту процедуру повторять. Ужас, никакого просвета. Ну день сурка. Маленькие дела ведут к результатам. И даже этот текст может изменить кому-то настроение. Или узнает себя. Катя любит читать о реальных людях и событиях. А мне нравится фантастика. Но каждый из нас находит там ответы на свои вопросы, проводит параллели и учится жить. Главное, что великая революционерка и примарх 1000 сынов учатся жить в любви и уважении друг к другу.